Всем привет! С вами я Дженнифер, а также моя младшая сестренка Джесси. Всем привет! Сегодня вечером мы вместе с нашими друзьями улетаем на море в Турцию, и в честь этого мы снимаем этот влог. Сейчас я буду собирать все вещи. Их я буду собирать вот в эту сумочку. Итак, с собой я беру вот эти вещи. Лосины, джинсы, морской костюм, джинсовый костюм, пижама, футболка, купальник, красный костюм, платье. И это все вещи, которые я беру с собой. Я уже сложила все в сумку, а Джесси пошла гулять. Алло? Ну да. Хорошо, приходи. Мне сейчас звонила Apple и сказала, что придет к нам, поэтому сейчас я пойду в магазин за тортиком к чаю. А заодно погуляю вместе с Джесси. Я уже на улице, сейчас пойду в магазин. Мы с Джесси уже дома вместе с тортиком. Ждем Apple. Она придет с минуты на минуту. Уже бегу. Apple уже у нас. Сейчас будем пить чай. Всем привет! Как же я по вам скучала! Мы тоже очень скучали. Ладно, давайте уже чай с тортиком пить. Ко мне пришли еще мои друзья, и сейчас мы уже будем собираться в аэропорт. Съемку уже продолжу в аэропорту. Временно прощаюсь с вами. Привет-привет! Только сейчас смогла достать камеру и поснимать для вас. Мы уже прилетели из нашего города в Москву и сейчас находимся в аэропорту Домодедово. Здесь нам еще долго. Не скучно, поэтому я пошла гулять. Тут неподалеку книжный магазинчик есть. Может, сходим? Ну давай, почему бы и нет? Я купила себе вот такой журнал и сейчас буду его читать. Ох, что-то я устала, полежу немного. Эй, Дженнифер, пойдем с нами. А? Ну и так все было. Что было? Думали, я сплю, а я уже проснулась. Тогда присоединяйся к нам. У меня тут из всех самое удобное местечко. Может, в правда или действие сыграем? О, давайте. Я уже проголодалась немного. Да, я тоже. Сейчас посмотрим, что у нас есть. Смотрите, я нашла Барни. Правда я молодец? Сейчас у нас уже будет посадка на самолет. Мы уже прибыли в Турцию и сейчас находимся на пляже нашего отеля. Сейчас буду переодеваться. Ну и вот такой у меня красивый купальник. Пойдем уже купаться. Ладно, иду уже. Наконец-то мы у моря. У Apple самый красивый купальник. Да, и я прекрасна. Здесь очень солнечно и красиво. Чем займемся? Скучно как-то. Давайте я буду принцессой, а вы мне будете строить замок. Ну давай. Ты чего такая грустная? Я тоже хочу быть принцессой. Ну, давай вы вместе с Адзуми будете. Адзуми, твой замок готов. Покажи. Здесь так красиво. Мне как-то грустно немного. А? Знаешь, мне совсем не хочется отсюда уезжать. Мне здесь так понравилось. К тому же, когда мы вернемся домой, опять начнется школа. Ну и что?
Жизнь на этом не заканчивается. Будет много и других счастливых моментов. Да, наверное, ты и права. Что? Котенок, откуда ты здесь? Эй, подожди. Эй, иди сюда. Откуда ты здесь? Тебя что, бросили? Вижу, у тебя новая подружка появилась. Да, у нее нет ошейника, и я подумала, Ты что... хочешь забрать ее с собой? А что, хорошая идея. Ты не против? Конечно, нет. Только как мы ее назовем? Мне кажется, ей подойдет имя Мико. Замечательное имя. Мне очень нравится. Ей подходит. Как же я счастлива. Она такая милашка. Теперь мы поедем домой вместе с этим милым маленьким чудом. Сейчас у нас вечер, и мы гуляем по отелю. Кстати, зацените мое новое платье. Всем привет! Apple, держи камеру ровнее. Я хочу турецкого мармелада. Я тоже. Пойдем у старших просить. Мы хотим мармелад. Сейчас я в номер за кошельком схожу и купим. Эй, вы что, уснули? Адзуми уснула и так и не дождалась мармелада. Как будто сюда только спать приехали, а мне вот скучно. Может, пойдем по вечернему отелю прогуляемся? Да, пошли, конечно. Все уснули, и мы с Кити сейчас пойдем гулять. У нас сейчас была мини-фотосессия. Песочек. Да где же я могла ее обронить? Ну все, считай, пропала. Спасибо тебе огромное. Не знаю, что бы я без тебя делала. Да ладно, я всего лишь вернула тебе твою сумку. У нас так много общего. И правда, здесь так красиво. Да, здесь прекрасно. Мы гуляли по отелю и подружились с одной классной девочкой. Всем привет. Мы сидим возле ночного бассейна. Хочешь, я тебя пофотографирую? Время уже практически 12 ночи. Ладно, я пойду к себе в номер. Хорошо, спокойной ночи. Сегодня заключительный день нашего отдыха в этом прекрасном, замечательном и просто нереальном отеле. Нам всем здесь очень понравилось и очень грустно отсюда уезжать. Адзуми так вообще обиделась. Да ладно тебе, мы сюда еще вернемся. Правда? Вообще-то я просто пошутила. Не смешно. Не стоит переживать, Адзуми, мы еще поедем в путешествие. Очень смешно. Я серьезно, тебе не нужно из-за этого расстраиваться. Может быть, ты с нами поедешь? О, хорошая идея. Люблю путешествовать по другим странам. Эх, я столько всего сделать не успела. Не расстраивайся. В жизни не всегда все идет точно по плану, и это нормально. Да, Apple, наверное, ты права. Мы уже искупались и сделали пару фотографий. Мы с морем не прощаемся, а лишь говорим ему «до новых встреч». Что ж, ну вот мы и дома, и поэтому я буду заканчивать этот влог. Спасибо всем за просмотр и пока-пока. Может быть, уже пойдем сувениры смотреть? Да, пойдем скорее. Мяу, моя прелесть. Турецкий оригинальный мармеладик. Моё.